Давайте посмотрим, стучит, гремит и так далее. Думайте о себе, никого загадывать не нужно. Так, стучит, гремит, дверь откроет на сердце, под сердцем, сердце успокоит. Стучит. Какие-то события ожидают, которые вам не хочется делать. Какие-то что-то, что нужно сделать, но вам вообще никак не хочется делать. Здесь, кстати, знаете, как ожидание этих событий, даже вот так вот я бы сказала, тягостные какие-то события, которые вы заколебали ждать, но вы их где-то ждете. Вам хочется, чтобы это событие произошло полегче и побыстрее, но это связано с каким-то мужчинкой, с которым есть некие сложности, который, может быть, не общение, но он проявится, либо с которым сложные отношения, но отношения эти будут продолжаться, и здесь какое-то урегулирование данной ситуации, хотя вы особо и не верите в эти отношения, потому что есть какие-то сложности и недопонимания. Мужчина своеобразный, мужчина хитроватый, мужчина достаточно сдержанный, ну, и себе на уме. Причем мужчина сам себя загоняет в какие-то рамки, в рамки депрессиона. Вы когда не общаетесь, он загоняется, он грустит, страдает, но при этом что-то со своими заморочками в голове. Гремит. Так, что гремит? Гремят какие-то изменения, то есть вы планы какие-то строите на будущее, причем эти планы вам увенчаются успехом. Планы, связанные с отношением, что-то вы ждете, ожидаете, какой-то взаимности, вы ее получите. Дверь откроет. Так, дверь откроет. Что дверь откроет? Сомневаетесь в своих каких-то результатах, скажем так. Вы ждете здесь каких-то известий, но очень сомневаетесь, что это будет. Это заблуждение. Известия, которые вы ждете, вы получите. Причем получите с кондачка вообще, так знаете, неожиданно. Будете думать, что уже все, давай пока, попрощалась с этим своим ожиданием, но нет. В заблуждениях находитесь по поводу того, что вы не получите какое-то известие. Получите. На сердце. На сердце хочется какого-то благополучия. Опять-таки, неверие полное, хаос в голове. То есть, знаете, на сердце у вас какая-то такая пустота и неверие вообще ни во что. Вам кажется, что все, что хорошее, оно вас покинуло. Это все мимо вас. Но это не мимо вас. Судьба вам посылает шансы на то самое именно благополучие. Нужно верить, и вы это, кстати, получите. Под сердцем. Под сердцем вы в душе такая, знаете, романтичная, впечатлительная, в какой-то степени какие-то такие детские фантазии, влюбленные романтичные девушки, подросткам. Под сердцем все-таки о каком-то человеке думаете, причем с любовью, и человек это тоже к вам с любовью. Человек, кстати, встречу хочет. О таком вы думаете, планирует встречу, известие какое-то от него будет. И сердце успокоит. Так, что тут сердце успокоит? Смотрите, ваши ожидания, которые, опять-таки, как и там, кажутся, что ничего не будет, ничего не получится, они увенчаются успехами. Сердце успокоит какой-то человек, мужчина, о котором вы думаете. Мужчина, кстати, тоже страдает по вам. С этим человеком вас ожидают перемены. С этим человеком ожидает гармония в отношениях. Человек вас влюбленный, человек романтичный в вашу сторону. Человек о вас думающий, человек надеется с вами встретиться, поскольку разделяет какие-то обстоятельства вас. Вполне возможно, что и дорога. Однозначно с этим человеком будет разговор и какое-то развитие отношений на дальше. Здесь он возьмет какую-то инициативу в свои руки в ваших отношениях.